Бардак в одной комнате, бардак в другой комнате. Ну, когда-то все заканчивается. А ремонт – это классная штука, особенно когда сидишь и смотришь, как это делают другие. Вы устали от однообразия супружеской жизни? Начните ремонт в квартире. Мы всегда делаем ремонт втроем. Я, муж и еще какая-то мать. Без чудаков мир скучен, особенно при ремонте.